Осторожно, двери зачиняются. Положение пассажиров. Как последует падение больших городских пассажирских транспортов, прямайте за борт. Наступный прыжок. Пианистка. Осторожно. Первый зачиняется. Уступайте места в сиденьях пассажиров с детьми дошкольного возраста, беременных женщин, инвалидов и пожилых. Наступный прыжок. Кабина. Осторожно. Дверки зачиняются. Уважаемые пассажиры, проходите, будь ласка, сядайте в салон. Осторожно, дверь зачиняется.